Всех приветствую, биткоин продолжает у нас идти в боковом движении. Запишем небольшой апдейт, посмотрим, на что похоже оно и куда мы можем расторговаться из этого флета. Также сегодня глянем интересную статистику и интересные последние новости. Вообще май для биткоина пока выходит не очень хорошим в этом году. Это самый плохой месяц 2022 года. Не самый плохой май за всю историю, но почти минус 23%, такого мы еще не видели в этом году. Сегодня крипторынок выглядит не очень, весь окрашен в красный цвет. И если же говорить об объеме торгов за последние сутки, то он также достаточно мал. Кроме эфириума, все криптовалюты, точнее альткоины, показывают просто мизерный объем за 24 часа торгов. Активности на крипторынке практически нет. В своем телеграм-канале я иногда публикую посты. Недавно был индекс страха и жадности равен 8, туда я кинул эту информацию. Сегодня цифра равна 13. По-прежнему находимся в таком диком экстремальном страхе, которого уже давно не видел весь криптовалютный рынок. Что же касается интереса к биткоину, то последнее падение вызвало ажиотаж. Видимо, многие СМИ, даже не профильные СМИ, написали об этом событии, и популярность возросла. В последний раз такое мы видели в конце января 2022 года. По Rainbow Price чарту у нас биткоин находится по-прежнему в зоне покупок, зона buy. Сегодня лонги и шорты меняются достаточно слабо. Лонги показывают изменения на нуле, шорты растут более чем на 8%. На истории видим, что за последние 2 недели лонги подросли и нашли свою зону потолка, так сказать. Лонги практически не растут. Тот, кто хотел зайти в них, уже зашел, и пока желающих нет. Что же касается шортов, здесь у нас такие двоякие чувства у трейдеров. 12 мая резко все позалетали в шорты, потом оттуда резко вышли и снова находимся примерно на тех же уровнях, что и 2 недели назад. Ликвидации трейдеров 85 590 человек. И все это за последние сутки постоянно прибавляется. Вот уже 598 человек. Забрали у всех 266 миллионов. И почти 80% из них, из всех этих трейдеров, были лонгисты. Если же посмотреть, насколько эти ликвидации были крупными, то вот, к примеру, шортовые ликвидации. Мы видим, что даже небольшой отскок наверх дал такие большие отобранные суммы. Такую большую нарисованную палку мы последний раз видели аж 27 июля, тогда, когда рынок развернулся. Тогда она была крупнее, но это единственное, на что сейчас похожа наша последняя ликвидация. Справедливости ради, и отскок тогда был намного выше. Нести цену наверх сейчас более выгодно. Если же смотреть лонговые ликвидации, то они достаточно низкие. Мы падаем все ниже и ниже, а лонговых ликвидаций также все меньше и меньше и меньше. И даже сейчас вроде как бы они на большом таком сливе увеличились, но они практически на тех же уровнях, как и при ликвидации в конце января 2022 года. Вот такая еще инфографика интересная попалась на глаза при подготовке к ролику. Здесь нам намекают, что мы находимся уже на дне. Вот этот нижний розовый график нам показывает реализованные потери, и они сейчас находятся на таких уровнях, которые были при падении с 6 до 3000 в 2018 году. Вот они отмечены. Также на коронападении аналогичная ситуация была. Летом 2021 года аналогичные были фиксации. Ну и сейчас у нас аналогичные показатели. То есть по данному индикатору мы уже находимся в зоне, откуда может случиться разворот на следующий хороший рост. 3 последних раза развороты принесли огромную прибыль. В последний раз не такой большой был рост, но он показал обновление исторического максимума. Резерв биткоинов на всех биржах у нас в целом продолжает снижаться. На последнем ценовом проливе мы увидели разворот наверх, но снова пошли вниз. Снова выводы у нас биткоина со всех бирж увеличились, и мы обновили локальный лой. Сейчас также в целом тренд продолжается нисходящий. Но отскоки стоит здесь учитывать. Появляется все больше и больше людей, которые предпочитают заводить биткоины на бирже, возможно, с целью продажи. Что же касается майнеров, все эти ценовые движения им по барабану. Они даже обновили исторические максимумы сложности майнинга биткоина. Тренд здесь без каких-то проблем прет наверх. Вот этот график я уже выкладывал в свой телеграм, но тот, кто не подписан, тому также стоит знать, что мы находимся сейчас по нереализованным профитам и потерям в зоне страха. И это не последняя зона. Последняя зона, вот здесь у нас нижняя зона капитуляции. То есть падать еще есть куда. И развороты на истории у нас были именно из этой зоны, из зоны капитуляции. То есть у нас какие варианты? Если кто-то здесь считает, что у нас медвежий рынок, то он должен завершиться именно в зоне капитуляции. То есть падать нам еще предстоит, пока индикатор не улетит туда. Если же кто-то считает, что мы продолжаем просто коррекцию в бычьем тренде, то капитулировать нам не обязательно. Перед просмотром графика биткоина глянем несколько интересных новостей. И здесь нам снова вешают лапшу на уши. Вот что написано в заголовке.
криптовалюты будут легализованы в России как платежное средство, считает Мантуров. Это у нас глава Минпромторга России. И что интересно, в заголовке точно написано, что они будут легализованы, но вот если читать статью, то здесь есть оговорки. Рано или поздно, возможно, будут легализованы в качестве платежного средства. Я же могу сказать, что такого, если не произойдет какое-то нашествие инопланетян, то такого никогда не будет в России. У нас кроме рубля не является ничего больше платежным средством. С чего вдруг они легализуют как платежное средство криптовалюту? То есть на этой неделе криптовалюта Луна просто упала до нуля, стейблкоин отвязался от соотношения 1 к 1, и они такие: да, это отличный момент, мы видим, какая криптовалюта классная. Легализуем ее как платежное средство. Но это же бред. По мне так это просто информационные вбросы. Вот что он заявил. Все склонны к пониманию того, что это тенденция времени. Рано или поздно, в том или ином формате, это будет осуществляться. Но еще раз, это должно быть легально, корректно, в соответствии с теми требованиями и правилами, которые будут сформулированы в первую очередь регулятором, центральным банком. А как мы знаем, центральный банк плевать хотел на криптовалюты. Его приоритет в данном случае жестко их запретить. Поэтому легализация криптовалюты как платежное средство — это похоже на такой же отличный план, как, например, поднятие России с колен последние 20-30 лет. Все время об этом говорят, но это не происходит. А что более вероятно, так это вот следующая новость. В законопроект о цифровой валюте включили предложение МВД по аресту криптовалют. Вот это они, конечно же, любят. Что касается отбора чего-либо, средств, имущества, как хотите называйте, криптовалюта, так это, конечно же, они все одобрят. В новых законопроектах учли предложения МВД. Они касаются ареста цифровых валют по постановлению суда в рамках уголовного судопроизводства и создания специального кошелька для хранения конфискованных и арестованных активов. Ну, в общем, тенденция была ясна давным-давно, и эту тему, естественно, протолкнут, и она будет включена в конечный закон. То же самое можно сказать и о налогах. Госдума приняла в первом чтении законопроект о налогах на цифровые активы. То есть все по цепочке, еще осталось 2 чтения, потом подписание, и данный закон станет реальностью. Пока что, согласно нему, при продаже цифровых финансовых активов налоговая база определяется как разница между ценой реализации актива с учетом суммы налога и ценой приобретения актива, также с учетом налога. Согласно этому законопроекту, биржи будут обязаны отчитываться о своих клиентах. То есть, если вы не подадите какую-то декларацию налоговую, то налоговая все равно узнает о ваших трейдах. Если они были убыточными, то вам ничего не возмещается. Если вы хоть что-то заработали, от этого отщипнут свой кусочек. Ну и если вы еще и не задекларировали свою крипту, наложат за это штраф. Но регуляцией крипты занимаются не только в России. Вот, например, глава СЕК заявил о возможном преследовании незарегистрированных криптобирж. Везде криптовалюты и криптобиржи должны быть под контролем. Так считает правительство большинства стран. Криптобиржи должны прийти и зарегистрироваться. Или, откровенно, мы намерены использовать полномочия, которые дал нам Конгресс в качестве правоприменительных и контрольных функций. Думаю, что правила на самом деле совершенно ясны. Если вы собираете деньги от населения, а оно ожидает прибыль от усилий того, кого спонсируют, то должны быть гарантии. Интересный, конечно, персонаж этот Гэри Генслер. С Риплом все не могут решить споры уже который год, а он замахивается на все криптобиржи. Разобрался бы сначала сперва хотя бы с XRP. Ну и давайте глянем на график биткоина. В целом график продолжает быть в структуре волны C, волны 4. Ожидаю я здесь разворот, возможно, он может состояться даже с текущих уровней, с учетом того, что мы увидели повышенный выход объемов на данном снижении. Но и также существует вероятность продолжения коррекции. Давайте посмотрим, что из себя представляет наше последнее вот это движение. Здесь мы видим 3 волны наверх, 3 волны вниз, что в принципе подтверждает вероятность того, что это у нас коррекционное движение. На данный момент какой-то четкой структуры не сформировано, здесь может быть также 2 варианта. Во-первых, это одна волна, это вторая волна, и возможно она еще не завершена. Если она останется также в качестве 3 волн, то вариант снижения у нас может быть вот так. То есть это А, Б, С, Д. То есть это будет треугольник с пробитием вниз. Треугольник у нас в предпоследней волне. Еще одна волна снижения даст нам на более старшем порядке дивергенцию. Еще один снос стопов. И уже отсюда будет вероятность пойти в хороший рост. Если же у нас здесь треугольник не будет сформирован, то такая формация из 2 тройных волн может быть в начале формирования вот такого восходящего клина. Для этого нам нужно еще нарисовать 3 волны, еще 3 волны, еще 3 волны.
увидеть здесь вот такой клин. На коррекции этого клина можно будет покупать с дальнейшим движением наверх. В общем, как и всю прошлую неделю, за движением биткоина сейчас я просто наблюдаю и смотрю, какая структура здесь отрисуется. Еще раз подытоживая, идем наверх. На коррекции всего этого движения буду искать лонги. Если идем вниз, то это также может служить с большей вероятностью завершением снижения. И уже здесь буду искать лонги. В любом случае, что тут, лонги в приоритете. Нужно дождаться подтверждения. Благодарю тех, кто досмотрел видео до конца. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал, на телеграм. Всем удачной торговли и счастливо.